Приветствую своих немногочисленных зрителей. Сегодня хочу поговорить о двигателе BMW M51. Как вы знаете, это дизельный двигатель, ставился на автомобилях, соответственно, BMW, а также Range Rover и Opel Omega B. У меня Opel Omega B и, собственно, такой же дизельный двигатель. Ну, что можно сказать? Есть такая беда у этих двигателей, это стук, который появляется в двигателе на холостых оборотах, довольно сильный и очень непонятный. Вот такое ощущение, что какая-то проблема в двигателе. На самом деле, и стук этот пропадает, допустим, если набрать там 1100-1200 оборотов, он в принципе пропадает. То есть на больших оборотах его нету. Так вот, как оказалось, это проблема в шкиве коленвала. То есть шкив коленвала, как оказалось, на этих машинах непростой. Вот он перед вами. То есть это шкив демпферный, как называется. То есть у них, у этих шкивов демпферных или демпфирующих, две части. То есть основная и, собственно, вторая часть, на которой находится ремень. И они между собой связаны резиной. И за счет этого у них есть как бы небольшое движение относительно друг друга этих половинок. И осуществляется некое демпфирование. Вот. Со временем эта резинка рвется и все, шкив под выброс. Вот, допустим, здесь можно видеть, что резинка имеет разрывы по всей поверхности. Ну, обычно в такой ситуации, естественно, шкив нужно менять. Вот. Тем не менее, я решил провести эксперимент. Я решил шкив заварить. Вот в этих местах я уже заварил, обточил и покрасил. Делать это обычно не рекомендуется. Считается, что тогда без демпфирования может полететь все остальное к чертям. Ну, во-первых, до этого машины многие ездили с обычными шкивами и ничего не происходило. Во-вторых, система натяжения ролика на М51 и так довольно развитая. Я уверен, что она и сама осуществляет неплохое демпфирование. Ну и в-третьих, я хочу просто провести эксперимент. То есть не покупать новый шкив, а как будет себя вести эта система, если ее заварить. Тут есть еще такой момент. То есть считается, что эта штука, если у кого-то застучала, опасна тем, что вот эта верхняя часть может соскочить и повредить радиатор. Но на самом деле это относится только к автомобилям, у которых нет кондиционера. Если есть кондиционер, то там ставится вот такая штука, на которую надевается ремень для кондиционера. И она, в принципе, не дает вот этой части соскочить. Я, в общем-то, довольно долго ездил с этим стуком, пока не знал, в чем дело, потому что не ожидал я такой засады. Вот. Но, короче, если у вас кондиционер, стук стучать будет, но бояться, в принципе, нечего, то есть ничего никуда не слетит. Можно спокойно доехать и до дома, и до гаража, там, и так далее. Значит, возникли у меня определенные сложности со снятием этого шкива. То есть вначале я не знал, то есть тут вот есть 6 болтов по кругу и есть один большой центральный болт. Я поначалу не знал, что нужно откручивать вот эти. Я пытался отвинтить центральный. Это не так-то просто, его довольно сложно как-то зафиксировать. Вот. Ну, слава богу, оказалось, что это вообще делать не нужно. Вот. Потому что на форумах там идут споры о том, что правая резьба у него или левая. Чем фиксировать, кто-то стартером проворачивает, уперев монтировку в пол там, и так далее. Но, как оказалось, ничего этого делать не нужно. Откручивается 6 болтов по кругу и нет проблем. Еще у меня возникла проблема со снятием крыльчатки вентилятора, потому как она довольно-таки здорово мешает заниматься, собственно, снятием самого шкива. Значит, что, в чем там прикол? То есть вентилятор тоже сидит на шкиве. И этот шкив нечем зафиксировать. Он тоже проворачивается. У вентилятора нужен ключ на 32 рожковый. Вот такой вот. Такой вот рожковый ключ я покупал на рынке специально, потому что у меня почему-то не оказалось. Резьба
здесь обратная, необычная, то есть в противоположную сторону. Вот. И в чем прикол? То есть вентилятор, когда надет на шкив, вся эта конструкция свободно вращается. И нечем зафиксировать, чтобы давануть ключом вот эту гайку. Вот. Оказывается, есть специальный съемник для этого дела. Он привинчивается вот сюда под два болта, то есть такая пластина с двумя дырками, и пошла. И типа вот за ручку ее как бы вот так вот фиксируешь, держишь и отворачиваешь. Ну, я такого не нашел. Я, короче, купил в магазине строительный уголок с такого довольно толстого металла, чтобы не гнулся. Вот. В нем было 4 дырки, 2 по краям. Ну, короче, просто я его кувалдой разогнул, что-то закинул сейчас, не могу найти эту железяку. Еще ставить же придется. Вот. Ну, короче, пока не нашел, некогда было сейчас искать. Уже решил снять видео так. Короче, там достаточно одной дырки. Завинчивается под один из болтов. И, в принципе, этого уже достаточно, чтобы всю эту систему зафиксировать. И уже тогда можно давануть вот эту гайку ключом гаечным. И все отвинчивается. Вот такие вот дела. То есть шкив, еще раз повторюсь, заваривать не рекомендуется. Вот. Но я решил попробовать чисто ради эксперимента. То есть в течение времени я его поставлю, и там можете писать комментарии, если кому интересно. Я буду отвечать, как он ходит и, собственно, ходит ли вообще. То есть, если он что-нибудь там будут какие-то проблемы, я, естественно, куплю другой. Вот. Но пока я просто хочу провести эксперимент. Что из этого получится. То есть здесь он литой, никаких проблем. А вот эта верхняя часть, вот она ходила вот так вот, таким вот образом, двигалась туда-сюда. Вот. Ну, собственно, все. На этом прощаюсь. До свидания.